Швейная машина Necke 559. Год выпуска 2001 год. Продажа от Аграф Хамбург. Это город Федеративной Республики Германии. Вот такую машинку мне принесли. Попросили посмотреть, машинка начала стучать. Купили ее давно с рук, но работала нормально. Теперь стучит. Стучать она начала уже давно, ну и все сильнее и сильнее. Носик челнока уходит за иголку, вот так вот. Ну как будет образовываться здесь петля, маловато. Ну, нужно смотреть по петлеобразованию. Сейчас поставим материал и попробуем. Ну, а потом попробуем прошить, и сразу все станет понятно, подойдет нам такой вариант или нет. Так, ну, значит, чтобы нам попробовать, нам нужно носик челнока снять заусеницу. Вот здесь вот большая заусеница. И также на игольной пластине вот это вот все зачистить. Так, зачищаем. Так, ну что, зачищаем заусеницы. Нам нужно сбить заусеницу, чтобы ее не было. Так, ногтем вот так вот беру, пробую. Не цепляется. А вот здесь вот еще острота есть. Здесь нужно немножечко снять. Так, здесь пойдет. О, все, здесь отлично. И теперь вот эти удары. Они не глубокие, но острые. Так, все здесь отлично. Так, ну теперь ставим игольную пластину, закручиваем винты. Еще вам хочу сказать, здесь вот стоит лапка. Это лапка для операций, которые декоративные строчки делают. Вот здесь вот разрез посередине. Это для того, что здесь нитка в нитку идет, и вот эта выбивка проходит вот здесь вот по вот этому вот желобку. А для простой здесь должна быть лапка сплошная. Не должно быть вот такой проточки. Значит, ну, на тонких материалах может машина делать пропуски. Это тоже нужно учитывать. Так, закручиваем. Ставим лапку. Чуть-чуть затянем. Всем, кому потребуется видео, установка челнока, заводская регулировка игловодителя, регулировка перетопа, регулировка эксцентриков шагающей лапки и зубчатой рейки, смотрите на моей странице в обучающих видео. Обучающие видео подходят ко всем швейным машинам такого типа, с шагающей лапкой и двойным продвижением материала. Так, ну что,
заправил нитку, кладем материал. Так, переворачиваем машину. Ставим челнок. Так, ну и пробуем. Так, сейчас у нас идет правый укол. Вот. Петлю берет отлично. Сбросила тоже отлично. Спокойно нитка сбросилась. И здесь тоже нормально нитка ушла. Еще раз. Левый теперь. Ну вот. Петля как бы образовывается, да. Ну как бы и слабовато. Опять сброс пошел отличный. Видите, нитка сама соскочила. Значит, я сбрасываю нитку с этого пальчика, потому что здесь будет стоять шпульный колпачок, и нитка по нему будет свободно проходить. Так, еще раз. Сейчас я покажу вам петлю сбоку. И вот смотрите, как образовывается петля. Это иголка в правом положении. Вот иголка в крайнем нижнем положении. Правая сторона в отверстии иголки поднимается. Смотрите, петля отличная. Просто супер. Так, здесь я пинцетом сбрасываю с пальчика. И нитка уходит наверх. Она не задерживается, как тогда задерживалась. Потому что ей тяжело было соскочить с нашего челнока, и она здесь задерживалась, время уходило, и она цеплялась. Так, и теперь у нас левый укол. Смотрите, смотрите, здесь тоже, ну, неплохо петля образовывается. Да, в принципе, как бы неплохо. Но как это будет на оборотах еще выглядеть? Здесь тоже очень важно. Так, ну здесь, в принципе, все нормально. Так, ну что, будем пробовать на оборотах. Ну, еще я вам хочу сказать, что когда пробуете вот так вот нитку придерживать пальчиком, вот так вот прижать пальцем к платформе, чтобы нитка не была свободной. Если она будет свободная, то она у вас и не будет здесь сбрасываться. Это очень важно. Вот так вот делаю, держу. И вот смотрите, раз, и все соскочило, все соскакивает. И нитепритягиватель затягивает нитку наверх. В левом положении точно так же, раз, все соскочило. Нитепритягиватель затягивает нитку вверх. Ну вот так вот. Ставим теперь кольцо. Для этого нужно прокрутить шкив, чтобы зубья ушли на себя, вот сюда вверх. И только тогда мы сможем поставить кольцо свободно. Защелкиваем. Так, одеваем шпульный колпачок. Ну и будем пробовать. Вытаскиваем нитку. Так, кладу материал. Так, ну что, пробуем. И снова обрыв нити. А, стоп, нет, это не обрыв нити. О, эта нитка закончилась. Я уже думал, что все пропало. А здесь вот так вот, видите, понаматывали по чуть-чуть шпулек, непонятно. Моталка не работает, что ли? Ну, как-то шпульки видно, как вручную намотано. Ошибочка вышла, ошибочка, такая ошибочка. Так, ставим шпульный колпачок. Вытаскиваем нитку. Посмотрим, что она нам выдаст, что скажет. Мы на правильном пути или же нет. Так, поехали.
Так, верхняя нитка, видите, наверх вытаскивает, значит верхнюю нитку нужно отпустить еще или же зажать нижнюю. Так, ну в принципе как бы пока не оборвало. Как-то перетягивает верхнюю наверх, вытаскивает левую сторону, а правую на низ. Что-то непонятно как-то. Регулятор поставил на 0, и нитка тянется туго. Да. Тоже что-то непонятно. Так, ладно, хорошо. Попробуем чуть подтянуть винт. В принципе, должно нитку лучше на низ тянуть. На зигзаге. Так. Так, ну что, я могу сказать, что строчить строчит. Выбрасывает наверх узелки. Ну да, выбрасывает периодически. Регулятор стоит на нуле полностью. Так, ну что, надо посмотреть, как нитка сбрасывается.